Вот он разгорелся. Довольно-таки красиво. Вороночка. Называется полинезийский костер. Земляной. Вот так оно выглядит ночью. Подсветочки дам. Опа! Отойду дальше. Вот так. И мой лагерь. Итак, сегодня испытал два вида костра. Дакотский первый и полинезийский, который сейчас перед вами. Также испытал, усовершенствовал печку-щепочницу, потому что горело плохо. Вчера нужно было добавить отверстий. Сделал колоснички. Сейчас она в режиме отпугивания комаров. Навести. Плавает немножко. Дымит, потому что комары кусают. Но при желании можно ее раздуть, будет хорошо гореть. Чего она не делала вчера. Долго и нудно приходилось раздувать, разжигать ее. Теперь все в порядке.